Всем привет, всем доброе утро. На часах начало 9. На улице сегодня небольшой туман, ветра нет. На градуснике плюс 8 градусов, почти уже 9. Сегодня теплее, вот вам и туман. Так что все прогнозы по поводу морозов пока не оправдались. Хотя, по-моему, это на следующую неделю. Или на эту неделю писали. Ну, в общем, где-то мороз, может быть, и есть. У нас продолжается теплая осень. Без солнышка, конечно, и сегодня. И Буся сидит, крякает на окне. Отгоняет синичек. Они подлетают, а она здесь сидит. Буся, как им кушать? Вот скажи, как им кушать, если ты тут сидишь и крякаешь? Они, конечно, не слышат, что ты крякаешь. Ну, а боятся. Вот одна прорвалась, и вторая. Ночь в городе прошла, скажу, относительно спокойно. Не просыпались, громкого ничего не слышали. И опять же, буду повторять, в нашем районе. Только вчера не сказала об этом, и сразу уже комментарий. Вы говорите спокойно, а вот попали в маршрутку. Ранена женщина. Да, и эту информацию я увидела уже после того, как видео было на канале. Это раз. А второе, я обычно и не озвучиваю такую информацию, потому что канал у меня совершенно не информационный. Если когда-то что-то и говорю, это если сама лично что-то слышу. Поэтому за весь город уже 100 раз об этом говорила, знать мы не можем. И я всегда говорю относительно спокойно. Если целый день было тихо и практически ничего не слышно, то попадание FPV-шкой в маршрутку попаданием, то есть нельзя сказать, что было громко или обстрел тут страшный. Каждый день и целый день, и ночь прилеты есть. Уже миллион раз об этом говорила. Если мы не слышим в центре, то слышат окраины, слышат поселки. Но я живу здесь, в центре, и за поселки и окраины я знать не могу. Все это печально, все продолжается, ничего не прекращается. И люди гибнут, и дома разрушаются. Все продолжается. Но сейчас все по-другому. Если раньше были ракеты, которые слышал, действительно слышал весь город, то сейчас дроны и FPV-шки вот эти вот, которые слышат только те, куда они прилетают. Я, конечно, понимаю и этих людей, которые пишут, потому что они далеко от города, прочитали информацию, вот такое произошло. И уже в голове у человека, что весь город обстрел. Совершенно не так все происходит. Так что не пишите мне, об этом я практически никогда ничего не говорю. Есть официальные источники, есть информационные каналы. Всю эту информацию, что где в городе, что прилетает, куда прилетает, все это вы можете найти там. У меня канал совершенно не о прилетах. Вот такая эта война. Странная и страшная, непредсказуемая, извращенная. Вот такие я названия скажу об этой войне. Дел на сегодня у меня много, напланировала. И кое-что надо приготовить, и кое-где поубирать. В общем, планы есть, а как это будет осуществляться, покажет время. Самое главное, чтобы было тихо и спокойно. Синички здесь, но вы знаете, сегодня не так их много. Да, кто-то вчера написал в комментариях, у вас синички уже полненькие. Вы знаете, я тоже заметила, когда они начали прилетать, они какие-то худенькие, маленькие, а сейчас такие
округлились. А вот сало начнут есть, еще круглее станут. Привет, моя хорошая. Привет, моя бусечка. Я проснулась, а она в кресле. Соскучилась, крутится, да? Ну, что ты уже не крутишься? Крутилась же. Уже кусаемся. Бусечка, бусечка. Злючка. Вроде ж только что была такая добренькая, хорошая. Встречала. И вот, пожалуйста. И вот, пожалуйста. Все то же самое. Ах, ах.
Ах ты, желтоглазка. Ух, коршун. Тебе надо было назвать коршуном. На данный момент, на эту минуту, в городе ничего не слышно. Сейчас все тихо. Еще раз повторяю, не слышно в нашем районе. Всем желаю тихого дня и всем до вечера.